Всем привет! Паладин с вами. И сегодня мы продолжаем проходить игру под названием Stickman Legends. И самые внимательные уже заметили, что у меня почти 154 тысячи золота и 140 душ. Я нашел, где здесь ежедневные бонусы. Вот, смотрите. Это что-то пошло не так просто. Ну ладно, ребят, не в этом дело. У меня тут куча прокачек. Я уже прокачался немножко без вас. Но продолжаем вливать деньги. Атаку прокачаем. И защиту. И здоровье. И критический. Больше мы ничего не можем прокачать, потому что у нас нет подходящего уровня. Теперь качаем атаку. Так. Так. А магазин? А тут все другие виды бойца активируются за настоящие деньги. Ну ладно. Проходим 8-й уровень. Погнали. Посмотрим, насколько же сильным я стал. Вот вы видите, насколько я стал сильнее. Я сделаю потише. Так. А теперь юзаем это. Уху! Так. Вот вы видите, насколько сильно я прокачал себе защиту. У меня только 98% здоровья. Так. Да. У меня получилось. И мы тут играем, по сути, за какого-то уничтожителя зомби. Странно. Мы уничтожаем зомби, но это здесь не только обычные. Но это как бы скелеты. Да, это странно прозвучало. Зомби, но как бы скелеты. Странно. Хотел бы увидеть зомби, но как бы скелетов. Это что-то наподобие оскелетевших зомби. Зомби, с которых уже слезла вся плоть. Странное должно быть зрелище. Ну и вот этот вот всадник, который проезжает здесь,
Он тоже, скорее всего, повышает атаку или защиту своим союзникам. И понижает мне, потому что, ну, не может он просто так здесь быть. Для декорации чисто. Но так не может быть. Потому что мы все знаем, что никогда ничего просто так не бывает. Ну, разве что очень редко. Вот вы видите эти бешеные цифры. 334. 334 просто градом. 273. 334. Бежим дальше. Так, вот. О, скорость. Так. Специальный монстр. И это специальный монстр. Да это какая-то унылая фигня. Специальный, блин, монстр. Если это специальный монстр, то какой же будет босс? И я, ребят, только сегодня заметил, что я раньше играл на легком, но сейчас играю на нормальном. И мне так интересно, какие здесь есть сложности? Легкая, нормальная, сложная. Ага. Чтобы начать играть на сложной, нужно пройти нормальную. Экстремальная. Нужно пройти сначала сложную. Ночной кошмар. Нужно пройти экстремал. И ад. Нужно пройти ночной кошмар. Ладно, идем на босса. И что-то мне так подсказывает, что это будет тот всадник. Он будет очень быстрый. Это замок нежить. Интересно, какая будет следующая... Какая же будет следующая локация? Наверное, это будет что-то такое горное. Мне самому интересно. Может, это будут драконы какие-нибудь. Но я даже не знаю. Если тут нежить, то что там может быть еще? Что может быть такого, как посильнее, чем нежить? Злые роботы, злой искусственный интеллект. Я не знаю. Короче говоря, мы сегодня 100% в этой серии посмотрим, что там будет. Потому что мне самому очень интересно. И еще есть там одна хорошая игра под названием Stick War Legacy. Я не знаю, играть мне в нее или нет. Вроде мне ее часто советуют, потому что все говорят, что это хорошая игра. Но я так смотрел, ее уже много кто проходил и самостоятельно, и на запись. И мне не очень хочется проходить то, что проходили многие. А вот эту игру мало кто проходил, потому что она довольно-таки новая.
О, да, босс! Как ему урон наносить? Да, мы это сделали. Ого! Золото, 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 золото. Нет. Я прошел на 2 звезды. Юху! Теперь посмотрим, сколько у меня стало денег. Посмотрим, что дальше. Дьявольский лес. У меня 102 тысячи. Ничего себе. И я думаю, мы не успеем пройти еще один уровень. Ну давайте просто так. Просто посмотрим, что там за монстры будут. Демоны! И правда демоны. Ого, они сильные. Ну что ж, ребят, я думаю, на этом можно закончить. Если вам понравилось, то вы можете поставить лайк или подписаться на мой канал. С вами был Паладин. Всем пока!